Ты смотрела, и было видно, до чего ж ты меня не любишь. Как бессмысленны наши встречи, вереницы похожих дней. И никак тебя не обманешь, и никак тебя не разбудишь. И от этого осознания все тревоги растут сильней. Ты молчишь, я не смею тоже завести разговор тяжелый. Мне все верится, что однажды переменишься ко мне. Боже, правый, не будь жестокой, прокричи мне хотя бы слово. Ты же видишь, как я несчастен в этой замкнутой тишине. Но ты смотришь и пьешь сухое, и я вижу, как ты пьянеешь. И становишься снова нежной, и я это терплю опять. Мы сидим за столом с тобою, я болею, и ты болеешь. Только каждый своей болезнью, и вином ее не унять. И поэтому я сегодня отпускаю тебя из сердца, отпускаю тебя из дома окончательно, навсегда. От того, что нельзя согреться, от того, что нельзя растаять, и, конечно, нельзя согреться. А глаза, что не видят света, с ледяными кусками льда.